Алло. Алло. Здравствуйте, Сергей Алексеевич. Здравствуйте. Сервис займов ЕК-Апостолом, как Центр финансов, Прибышевская, Ксения Петровна, менеджер по работе с клиентами, данной рекордзаписи. Сергей Алексеевич, подскажите, пожалуйста, просроченная задолженность 26 дней. Что-то случилось, не оплачиваете? Как разговор в записи? А можно живого человека? Да. Чтоб не с записью Вы и так разговариваете. Вы и так разговариваете с живым человеком. Данный разговор просто записывается. Все разговоры компании находятся в записи. Понятно. Сергей Алексеевич, подскажите, пожалуйста, с чем связана просроченная задолженность? Что-то случилось? Оплату не производите? Да, мы ранее не допускали просроченной задолженности? Да мы тут решили опять бизнес замутить. 2 раза уже прогорели. Вот решили 3-й, последний. И денежки туда пришлось вкладывать. Ну, хорошо, оплачивать. Вы собираетесь ваши обязательства перед компанией? Собираетесь? Надо прибыль надо чуть-чуть дождаться, чтобы она была с нашей Вы компанией. же денежные средства оформляли на 18 дней. У нас 18 дней уже прошло, плюс уже просроченная задолженность 26 дней. У нас компания, значит, ЗАО «Колотушка», действуем в интересах ООО «Кинг». Вот мы сейчас ее раскручиваем. Там группу закрытую там сделали, в телеге там тоже канал есть. Сергей Алексеевич, до 21 числа от вас должен поступить либо полный, либо частичный платеж по вашему займу. Произвести частичную оплату можно в личном кабинете. Выбираете частичную оплату, вносите сумму от 1000 рублей. В дальнейшем на основании, то есть ваших частичных платежей, сейчас нет возможности оплачивать всей суммой, компания в дальнейшем вам предоставит более выгодные условия по погашению вашего займа. В дальнейшем также будете являться нашим клиентом, сможете оформлять ваш займ, тем более сейчас очень выгодные условия с 1 июля для оформления займа. Процентная ставка снижена, то есть раньше процентная ставка была 1,49, сейчас 0,99. А что вы решили снизить? Или это только для меня такие VIP? Почему? Это вышел закон с 1 июля. То есть, согласно закону Российской Федерации, то сейчас снижены процентные ставки. Вы вынуждены, да, получается? Вынуждены были снизить? До 21 числа компания ожидает от вас внесения частичного платежа и движения по счету по вашему займу. Хорошо? А может мне может мне тоже снизите процентную ставку? Сергей Алексеевич, оформляли займ по конкретной процентной ставке, по данной процентной ставке проценты вам начисляются каждый день. Ну а мы можем чем дольше вы тянете с оплатой, тем дольше. Мы же можем представить, что я брал якобы после 1 числа. И у меня типа по новой процентной ставке. Давайте так сделаем. Сергей Алексеевич, я вашу позицию слышала. Сроки я вам озвучила. Всего вам доброго, хорошего дня, до свидания. И что мне делать теперь с этим? Улио. Алло. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Гладышева Татьяна Юрьевна, главный специалист управления по работе с проблемными активами Альфа-банка. Информирую запись разговора. Петр Иванович, с вами говорю. Ага. Это вы, да? Петр Иванович, у вас задолженность перед Альфа-банком. Верно, я понимаю, с вами говорит Петр Иванович? Ну, а с кем же еще? Это же моя мобила. Ну, задолженность у вас имеется перед Альфа-банком 875 543 рубля. Необходимо обеспечить погашение в кратчайшие сроки до 11 сентября текущего года. Петр Иванович, перспективы какие на сегодняшний день имеете, потому чтобы вопрос был урегулирован в добровольном порядке? Чего? Асфиксия чего? Что-то плоховастенько опять у вас слышно. Перспективы какие на то, чтобы в добровольном порядке вопрос урегулировать? Какая асфиксия? Ничего не пойму. Причем тут удушение? Перспективы, что... перспектива, господи, вот у вас гарнитура-то, Альфа-банк. Ну, елки-палки. Все нормально нельзя купить, ну не слышно же ни хрена. Перспектива хорошая, мне перспектива. Хорошая, да. В чем заключается эта хорошая перспектива? Деньги уже на руках у вас? Да, на руках. А заключается перспектива в надежде, которая, как мы знаем, умирает последней. Ну, в моем случае она вообще не умирает, она живет и здравствует, конечно же.
Угу. Ну, очень хорошо, что столь позитивный настрой у вас идет на решение вопроса. Давайте тогда больше конкретики добавим. В каких числах будете в отделении банка для того, чтобы возместить средства и полностью закрыть свои задолженности? Ой, ну это все будет зависеть от того, как бизнес будет развиваться. Мы же сейчас бизнес новый делаем. Ну, 142 дня, видимо, не очень, да, хорошо развивался бизнес. А его не было. Мы недавно только с ним замутили. В чем заключается смысл вашего дела? Бизнес, а мы кредиты выдаем на территории Индонезии. Кредиты выдаете? Да, на территории Индонезии. Мы там взяли просто гражданина Индонезии, на него все записали. Стоят дела как с реализацией имущества, как дела обстоят? А мы все реализовали, ну, большую часть, для того, чтобы бизнес в Индонезии замутить. Это, я так понимаю, не особо, да, нацелены сегодня на разговор конструктивный. Это знаете, в чем дело? Просто у меня... Такого рода монологи... Ну, подождите. У меня партнер... Ну, хватит тарахтеть, ёпта. У меня партнер Юра Шатунов. Он вот гитару продал. Концертные костюмы старые свои продал. Юра Шатунов. И мы с ним в Индонезии выдаем кредиты. И очень быстро на этом поднимемся. Что непонятного? Я сразу вам, может быть, заплачу, скорее всего. Петр Иванович, ну вы должны понимать, что на сегодняшний день в банках есть все основания предполагать, что, видимо, умышленно брали денежные средства с целью невозврата. Должен понимать, да, должен понимать, но не понимаю. Планируем в отношении вас возможные дальнейшие шаги. Да, должен, но не понимаю. А возможно и продажу долга. Продавайте. А вы сами себе продаете, у вас там колбюро свое есть. Сейчас, подожди, я джингл включу твой любимый. Подожди, не тарахти, слушай. Не нужно перебивать меня, Петр Иванович. В ближайшее время, возможно, уже не с Альфа-банком будете общаться. Все, можешь говорить. Уже в других цифрах. Все, говори. Подожди, что хотела-то, что звонишь, отца? Уля. Алло? Алло? Да, здравствуйте. Здравствуйте. Сергей Алексеевич. Звонок у Альфа-банка, отдел по работе с коллекторским агентством, Казакова Ольга Владимировна. Не получается, да, у вас оплата? Первый раз у нас в должниках начали хорошо платить. По работе с коллекторским агентством. Мы же вчера беседовали с вашими. Я говорю, ну я же не коллектор, ну чего вы мне-то звоните? Отдел по работе с коллекторскими агентствами. Она мне там что-то давай рассказывать, как вы платите, мы вас передадим в коллекторское агентство. Я говорю, ну я же клиент, ну проблемный там или какой, или не очень. Ну а скажите, что у вас случилось? Специально смотрю хорошая, без работы остались? Ну, или вот арест счета вас не дал возможности платить? Я говорю, мне звонит отдел по работе с клиентами. Она говорит, нет, вы не конструктивно общаетесь, мы вам перезвоним, как вы будете готовы. А я говорю, а как вы узнаете, когда я буду готов, скажите, она. А она говорит, сориентируйте примерно, что говорит, у вас вот так вот я вам рассказываю. планируете. Вы, говорит, попейте водички, посмотрите в зеркало, можете и потихонечку уже... мне это, зачем мне это рассказываете? Я могу послушать диалоги. Имущество, говорит, сразу по коробкам ко входу двигайте, чтобы, говорит, наши, когда приедут, выезднюки, чтобы не сильно там заморачивались. Они со спиной у них проблемы там какие-то. Ну, сумма у вас... Ну, чтоб меньше таскать. Смотрите, просто сумма увеличивается, надо как-то вам штрафы прекращать, чтобы начислялись. 23 800, 7-6 дней. 23 целых. Еще и 800. Да, вы... 23 800, да, арест счета. То есть про арест вы знаете, да? Ну, чтобы полная сумма была. По полной сумме я сейчас точно не вижу, где-то примерно 65-66, пока, видите, текущий долг обычно оплачивается, а потом остаток уже мы полностью видим. Не, я имею в виду, вот смотрите, я же там что-то не платил, а вы же мне уже нашлепали всякие там пеня там и все такое, там штрафы наверняка. Ну, пеня она начисляется, конечно. Но я сейчас посмотрю, какая у вас пеня. По-моему, у вас 1216 рублей штрафы. Ну, в принципе, это небольшая сумма. Обычно получается, что там не ровно рубль в рубль, а там еще сколько-то копеек. Я вот вчера... Да, там 35 копеек получается. Да, у вас 0,10 идет от суммы просроченной задолженности. В принципе, небольшой штраф. Ну, вы там что-то решаете там? Ну, да. Сколько там копеек?
35 копеек. 23 716 рублей 35 копеек. Это прям на сегодняшний день я вам озвучиваю точную сумму. Ну, плюс арест. Арест, знаете, можно в обход ареста, если есть возможность оплатить. Может любой человек приехать за вас, если вам ехать далеко или некогда. Как это в обход ареста? Ну, смотрите, если отделение Альфа-банка есть, приезжайте до 15 московского времени. Говорите, у меня арест счета, я не хочу пока с приставами там расчет вести. Возьмите в обход арест. У нас руководитель или зам руководителя проводит, там это знает, мы же получаем. А потом ко мне пристав придет и скажет, плати, да, по исполнительному. Второй раз. Ну, а мы с приставом-то не имеем отношения. Вам же важно, и нам результат, чтобы в банке был в загашнике. И даже третьим лицам разрешаем, там, родственники, знакомые, хоть кто. А соседи могут заплатить? Ну, бывает же далеко ехать, да? А соседи в любом могут? городе нужно попросить. Что? Могут соседи оплатить или только родственники и знакомые? Без разницы, абсолютно, кто угодно. Без проблем. Поэтому решайте вопрос, Сергей Алексеевич. Не затягивайте, кредитная история у вас пока как более-менее нормальный кредитный рейтинг. Пока чтобы он не снизился. Постарайтесь, да, надолго не затянуть. Вам хорошего дня, всего доброго, до свидания. Да. Уля. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Итар Игамович. Кто спрашивает? Это национальная служба взыскания, запись идет с разговора. Зовут меня Колпинская Екатерина Сергеевна. Как? Вы Итар Игамович. Попробуйте микрофон поближе в рот. Как зовут? Мне необходимо услышать Идар Ильгамовича. А зовут меня Колпинская Екатерина Сергеевна. Это национальная служба взыскания, запись разговора ведется. Ну это я. Угу. По оплате Ренессанс кредит. Оплату произвели, Гидар Ильгамович? Оплату? По денежному кредиту. Звонок по данному факту вам поступает. Нет еще. То есть в добровольном порядке вы не намерены данный вопрос решать. Я правильно вас понимаю? Сейчас, подожди, я тебя в колотушке попробую найти. Что, нету в колотушке, что ли? Сигизмундовна, почему Колпинска в колотушке нету? Гидар Ильгамович, в добровольном порядке я вы не намерены решать данный вопрос? Я правильно вас понимаю? Я не к вам обращался. Все верно. Я абсолютно по данному факту не слышу ту информацию о третьих лицах, с кем вы пытаетесь там вести диалог. Не слышите? Я задала вам вопрос. Да? Нет? Не слышите, не да? Не показывайте свою невоспитанность. Не а что, со слухом проблемы? Или банан? Это не повышает вашу самооценку. Повышает. Гидар Ильгамович. Это ошибочное мнение. Данное кредитное обязательство брали намеренно с целью невозврата. Все верно, Гидар Ильгамович? Ты давай менторский тон вставляй. Я правильно вас понимаю, не перебивайте меня. Меня не перебивайте, хорошо? Мы с вами на «ты» переходили, будьте любезны со мной на «вы» диалог. Иначе Михмель придет и тебя уволит нахрен. Я Михмель позвонил. Мой. Я ему позвонил, тебя уволят. Ты посмотри на него, блин, возомнила тебя с попрошайки 10-го уровня. Всего-то на 10-м уровне. Находишься, а мнишь тебя, как будто уже на 190-м уровне. Ты еще мысли не отмотала, чтобы подняться по карьерной лестнице. Ты должна это сделать прямо сегодня и прямо сейчас. Очко ему монолог, неконструктивное общение. Вырежешь. Вот, и тогда ты точно поднимешься по карьерной лестнице. И до того, как ты у этого не отвечешь, а это я скажу более, я даже вас не слышу. Ты не имеешь права вообще звонить уважаемому. Никогда в жизни, если я еще раз тебя услышу, что еще хотели добавить? до того, что еще хотели добавить?
до того, как ты это сделаешь, мне придется поделиться быть назначена выездная группа селезенка ебучая. Еще раз, в связи с тем, что ты не выполняешь требования, которые я тебе выставляю официально по телефону. Михмель сказал, что я имею право вас хуем по лбу стучать. А не слышишь, потому что банан у тебя в ухе. Михмель дал добро, я его не спрашиваю, но он дал добро. В связи с этим все, ты идешь нахер, и Банову передай, чтобы он уважаемый Рафванин, и мы еще тебе вот так учимся, можешь сразу задавать поменяли бы информацию, вполне возможно, вас бы услышали. Можешь таджиков удовлетворять, и негров можешь очком удовлетворять. Только посрать перед этим не забудь, потому что у тебя говно будет вываливаться. Оно вот и так-то у тебя не держится ни хрена, а оно будет еще больше вываливаться. Ты представляешь, зачем ты такие вещи делаешь? Я нет. Мне эта информация непонятна, хочу заметить, Гейдар Альгамович. Ну ты же теплый, теперь по факту. Непонятно. От оплаты вы отказываетесь, я правильно понимаю? Банова. Хорошо. Информация зафиксирована. Очень жаль. Очко свое зафиксируй, не вас, конечно же. До свидания.